Не нравится мне эта езда вслепую. Ух ты! Зато у меня обострились другие чувства. Вижу кончиками пальца. Ой! Дядя Стэн, а ты тоже завязал глаза? Нет, конечно, но у меня катаракта. Что это там, дядя? Можете снять. Та-да! Открыт сезон рыбалки. Рыбалки? Дядя, что ты задумал? Вам понравится. Вот это и есть семейный отдых. Дядя Стэн, почему ты решил выбрать именно рыбалку? Ребята, будет здорово. Со мной никто никогда не рыбачил. Он просто хочет порыбачить с нами. Я знаю, что подбодрит вас, дети. Мамс! Рыболовные шапки семьи Пайнс и 10 часов рыбалки. Сколько часов? Я взял книжку с анекдотами. Прошу, не надо!